Всем привет. привет. Меня зовут Андрей. Тут а, вот реально у меня уже здесь знают, я примелькался. А кто не знает меня, я поделюсь своим свидетельством, то, что Бог сделал в моей жизни. Я немножко переживаю, поэтому тот, кто слышал мое свидетельство, может просто молиться за меня внутренне, да, чтобы я не сильно не Хорошо. до недавнего времени, <къем> в общем, я не думал, что такое э, старость или зрелость, или ну, что такое ну, года, мне 30 лет всего лишь. И я себя ну, прекрасно чувствовал молодым человеком, где бы я ни был, я просто даже не думал, не задумывался, что я э, что это может пройти. Я просто к вам молодым обращаюсь, потому что э, действительно время, оно, оно идет. Оно идет. И сейчас э, весь мир, знаете, перед вами. Весь мир перед вами, и вы можете не дорожить этим временем и думать, что еще кто то, кто то, кто то, третье вы успеете. Я так делюсь э, с людьми, которые не знают Бога, и им говорю, что я ни о чем не жалею, что ну, ни, нет ничего того, ну, ни о чем не жалею, что я пришел к Богу, ни о чем не жалею, что пришел к Богу, что Бог меня нашел. Жалею об одном, что раньше к нему не пришел, раньше к нему не пришел. Я основательно покаялся 20. 4 года, хотя Бог действовал немножко раньше в моей жизни, но я сейчас буду свидетель, свидетельствовать вам. И вот до недавнего времени я понял, что оказывается, что действительно время летит. А у, меня, у меня есть студенческий билет. Я студент четвертого курса. И у меня есть студенческий билет, и я по нем ездил в трамваях, в, трамвай, в трамвай, бесплатно. И э, на этот. На каток тоже там со скидкой ходил. И получается, мне сказали, что я по этому... Ну, недавно мне сказали, что я не могу по нему ездить, ну, ездить. Мне надо просто по нему купить э, специальный проездной билет и, и ездить. Я подхожу по реку, к этому тетя, вот так вот, этими билетами. Я говорю, я хочу ну, купить вот по студенческому билету ваш проездной. И она мне говорит, что ты на студента не похож. Я не бритый, знаете. Я говорю, как не похож? Я говорю, мне всего лишь 30 лет. Он говорит, слушай, ну 30 лет это уже возраст. Я думаю, да, если мне уже по люди значит, уже действительно пришел в возраст. Но я ни о чем не жалею, ну, об одном жалею, что раньше не пришел к Христу. У вас, вы молодые, вам Бог дал э, жизнь, вы многие из вас детство верующие, это очень классно. Это очень классно, но только очень важно, чтобы вы при начале пути э, посетили жизнь свою Богу. Потому что сейчас много разных выборов, много разных искушений, и много чего вам ну, стоит перед вами, и вы думаете, чем он заняться? Тем, другим, третьим. Но я э, знаю, что я не жалею после того, как я сказал, Иисус, я посвящаю жизнь свою тебе. Ты бери меня в удел и делай то, что ты хочешь. Как мы сегодня читали о глине, знаете, я когда-то думал, что я, э, ну, как сказать, не бессмертный, ну, молодой, я думал, что все передо мною. Но пришел момент в жизни, когда я понял, что, когда я, понял, что я, э, могу умереть. я могу умереть. Я вам скажу так, такую вещь, что если бы не Иисус, если бы не Иисус, я мог бы действительно не быть на этом месте. Я не знаю, где бы я был, меня просто могло бы не, не быть живых. Я вам расскажу немножко о себе. Я один в семье. Один в семье, мама, папа. Я не был ничем обделенный. Ничем обделенный, один в семье. И то, что родители могли мне дать, самое лучшее, они мне ну, давали. Они в меня влаживали. И знаете, меня всегда... Э, мама, я уже был взрослый, 15-16 лет. И знаете, материнское сердце как, как будто бы причувствуя беду. Как будто бы зная, что со мной может быть что-то произойти, она меня не отпускала. Меня не отпускали ни на дискотеке, Меня не отпускали никуда погулять. Меня постоянно держали дома. Меня это не устраивало, мне хотелось пойти ну, с друзьями пообщаться. Ну, и мои друзья были на дискотеках. Меня так влекло это манило. Меня не пускали. Но пришел момент, когда я уже оторвался. Оторвался от родителей. И у меня был такой пример, знаете, не очень хороший в жизни. У меня был брат двоюродный с его женой. Они употребляли наркотики. Так, крепко, ну, были зависимые. И когда его жизни было 30 лет, она умерла от сепсиса, от заражения крови это из-за наркотиков. У них был маленький ребенок, папа с этим ребенком остался, они постоянно были в этом наркотическом угаре. И я смотрел на них, папа постоянно ездил, ну, мой брат, э -э, ну, ходка за ходкой обзором потому что наркотик торговал, закрывали, опять поехал, освободился. Я себе так думал, думаю, что-то меня такая романтика ну, никак не привлекала. Ни тюрьма, ни наркотики. Я, я себе говорил так внутренне, э, я, я, ну, я больше, чем эти люди. Я себе так сказал внутри, что я никогда не стану наркоманом. Вот две вещи, которые я себе говорил. Я никогда не стану наркоманом, и никогда не сяду в тюрьму. У меня были совсем другие перспективы, совсем другие желания. Я думал ехать в Америку, думать, думал буду каким-то, ну, классным пацаном. Ну какие были мысли. Но я скажу так, что, ну, э, э, знаете, вот эти все, это было человеческое, потому что без основания Божьего все наши желания, все наши мечты, они могут разрушиться. И когда-то пришел в мою жизнь наркотик. В 16 лет я уже начал пробовать, в 17 я уже попал в зависимость. В 17 попал в зависимость. И то, что я говорю, что я никогда не стал наркоманом, в 17 лет я уже плотно потреблял наркотики. В 18 и в 19 лет то, что я говорил, что я никогда не сяду в тюрьму, то в 19 лет я поехал уже первый раз в зону. Для меня это был очень большой шок. Я вам скажу так, я никогда этим не жил, меня эта романтика никогда не привлекала. Я всегда говорю, что я от этого буду подальше. И знаете, когда я туда попал, я э, по всем, по всем ну, прогнозам, то есть мне в той области, э, там была такая самая плохая зона. Самая плохая зона в 2000 году, она называлась планета Железяка. И меня ее очень пугали. И мне говорили, что если ты попадешь, что все тебе будет, ну, там очень тяжело. И знаете, самое интересное, что я, я попал именно туда. Я попал именно туда и в то время, не знаю, может быть вы не переживали, вы в семьях, ну, э, что такое голод. Я пережил, в 2000 год, 2000-2001 э, год в зоне был большой процент дистрофии. Люди падали в строю от голода. Когда я приехал туда, я был просто ну, шокирован. Я был дома, я, ну знаете, все переосмыслил. Я начал думать, зачем это, это не надо было? Я заболел, есть такая болезнь, криптодермия. Знаете, это похоже на проказу. И все мое тело, оно покрылось такими гнойными ранами. Я не мог сесть нормально, подкладывал шапку, чтобы сесть. Я не мог ходить нормально, у меня пухли ноги, чтобы снять носки, мне пришлось просто снимать из гноя, с ранами каждый вечер. Это было очень невыносимо, это было очень тяжело. Я попал в большой душевной такой, знаете, проблеме. Я писал маме, я говорил, что мама, я, ну, все, все, ну, я освобожусь, все изменится. Знаете, когда человек попадает в какие-то обстоятельства тяжелые, ему действительно, я искренне говорил, что мама, я освобожусь, э, мы будем купать картошку, будем заниматься хозяйством, все будет хорошо. Я искренне желал этого. Знаете, в то время э, нам сказали, что там в клубе э, будут придут верующие. Придут верующие. И уже тогда вот в этой тесноте, знаете... Бог, Он стучится в сердце. Я молился, я молился, потому что я боялся, что ну, я могу не выжить в этой зоне. Было тяжело, было холодно, люди просто умирали, в строю падали. Я молился, я просил "Господи, да, мне жизнь, я извинюсь, что-то обещал Богу. И вот я пришел в этот клуб, сказали, что приедут верующие. Туда, ну, получилось так, что за весь мой срок э, так и не приехал ни один верующий в этот клуб вы приходили, я не знаю, может быть, в тот момент, когда я был в тесноте, я так себе предполагаю, чтобы если были те, которые пришли, и рассказали мне об Иисусе, может быть, я еще и раньше принял, в эти 19-20 лет. И никто не пришел, не рассказал мне об Иисусе. В этом лагере была коробка с Новыми Заветами, и я себя сменился у Красного Завета. Знаете, многие крали его и курили самокрутки из этого Нового Завета. Я себе не позволял, мне как-то было страшно. Я думал, это что-то такое святое для меня, непонятное было. Я читал, еще Слово Божие было не открыто для меня. И я думал, что я изменюсь. Слушай, с моей Я говорю в зоне, что все поменяется, когда я освобожусь. Но я вам скажу так, что система или режим, или еще что-то, или какая клиника, она не меняет человека. Поменять человека может только Иисус Христос. Слава нашему Богу. И знаете, я освободился, и то, что я говорил, что не буду употреблять и заниматься этим, а, буквально на второй, на третий день я был снова в таком ужасном угаре. Снова со своими друзьями, снова тот круг, меня встретили, мне дали все необходимое. И еще хуже началось. Еще хуже началось, и я попал еще большую проблему. И как будто бы забыл все. Я вам скажу так, я пришел такой голос, что когда я освободился, то дома я заспал с кусочком хлеба. Дома я заспал с кусочком хлеба. Настолько не хватало этого хлеба, настолько не хватало еды. И казалось бы, да, что тебе надо? Меняйся, живи лучше. Но зависимость наркотическая она очень сильная, и она порабощает человека абсолютно. У меня были понимания, но я не мог устоять перед этим. И знаете, я искал свободу, свободу я сказал, я уже понимал, что я в проблеме то сам я уже не выкарабкаюсь. и просто знаете у Бога свои времена и сроки и когда-то Бог просто не прошел мимо меня когда-то Бог не прошел мимо того человека который был слепой и кричал ему и он дал ему то что он просил я может быть как-то особо не кричал не искал его но я вам скажу так я сидел с другом э, на варианте на, на очередном варианте чтобы найти денег на наркотики мы сидели и думали где бы это взять и пришла к нам одна девушка молодая, такая же, как мы. И она сказала простые слова. Она сказала, что Бог живой. Бог живой. А знаете, может быть для вас сейчас эти слова ну, настолько приелись, или как это сказать, или для меня, что я не обращаю на это внимание, но в тот момент эти слова, это было слово жизни для меня. Это были слова веры, которые вселили в мое сердце какую-то надежду. И я начал думать, что как это Бог живой. Вроде бы и до этого я думал, что Бог есть, но живое слово, слово свидетельства, оно произвело веру в моем сердце. Сегодня ты несколькими словами о Боге, что Бог сделал в твоей жизни, насколько Бог в твоей жизни действует, такому человеку скажешь просто вовремя это слово. И оно родит в нем веру. Оно родит в нем Иисуса Христа, которого мы сегодня прославляем. Рождество Иисуса это не то, что было 2000 лет назад, и это тоже факт рождения, прихода Иисуса. Но Рождество Иисуса Христа это то, что Он воплотился, то, что Он в наших сердцах живет. И это слава Богу. И Он хочет рождаться и дальше в других сердцах. И это зависит от меня и от тебя. Я услышал это слово, она говорит, если в центр, а знал, что я в, проблеме, в зависимости, одному и другому сказала, если в центр, я пошел покаялся в церкви, я еще до конца не понимал, поехал в этот центр, запасся запасся медикаментами, запасся наркотиками. Так я понимал себе, потому что ну, я не знал, что такое ну, спрыгивать без наркотиков. Я думал, это надо медленно делать. Я пришел, там были верующие ребята, которые Бог освободил от наркотиков, это был реабилитационный центр, церковь прием. И я ходил, ховался, покуривал наркотики, пил таблетки, и так себе проходило несколько дней. За меня молились, проходили собрания, проходили служения, и когда-то произошел такой случай, когда я, э, ну, наркоман наркотики носит так, чтобы при себе, и чтобы никто не нашел, чтобы никто не нашел. И когда-то я был на собрании, просто и шло богослужение, прославляли Бога, и я вышел по своей нужде, и эти наркотики, они были со мной. И знаете, я сижу, и до, доходят э, доходит, ну, слова богослужения, прославления. У меня такие мысли, знаете, такая мысль пришла, четкая. Возьми, выкинь эти наркотики, и ты станешь свободный. То есть, вот этот груз, который тебя давит, ну, он просто уйдет. А другая мысль, знаете, ну, такая уже, не от Бога. Это же столько фана, это же столько, ну, денег, это же столько наркотиков, ты еще не можешь покайфовать сколько. Тебе еще можно недель, неделю, две прожить нормально. Знаете, такая борьба началась очень сильная. Очень сильная борьба, я... С этими наркотиками сижу и думаю, что же это такое самотворится. никто таких мыслей не, не приходило. Но я знаю сейчас, что Дух Святой, мне просто приходил и чтобы я освободился. И знаете, слава Богу, что Бог в этот момент победил. Я достал эти наркотики, которые стоили денег. Я их выбросил. Я их выгнал, я пришел на собрание, и Бог дал мне свободу. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Я славил Бога с этими ребятами, благо... благодарил Его. Знаете, что-то до конца ничего не понимал, потому что, ну как младенец, я мало знал что-то о Боге. Я мало знал о Библии, мало что-то вообще понимал, но просто я почувствовал, как Бог снял вот этот груз с меня. Я почувствовал свободу от этой зависимости, и мне было хорошо. Через несколько дней молились о крещении Духом Святым, и Бог обильно наполнил мое сердце Духом Святым. Я стал молиться, славить Бога. Бог дал мне наречие такое большое. Мне так было хорошо, так было все классно. Но знаете, при первом же искушении, при первом же искушении, я просто говорю, как оно есть, потому что каждый из вас уже уверовал в Иисуса Христа. Многие из вас уже получили дар Святого Духа к вам приходят эти искушения. Я просто расскажу, как это было в моей жизни, как я просто отступил от Бога. Я получил это, да, э, но пришли искушения, снова наркотики. И знаете, пришел такой же реабилитант на этот центр. Я так себе по-детски, ну может сказать, подумал, что вот коснется его Бог и меня. И выкинул эти наркотики. Хотя мне надо было просто, может быть, пойти сказать, что он с наркотики или еще что-то сделать. Но через несколько дней получилось так, что я участвовал уже с ним в этом. И прошло время, что мне сказали, отправляйся домой. Отправляйся домой. Я ехал, и знаете, Бог, Он все равно действует, Он не оставляет. Я приехал к своим друзьям, и знаете, вернулся, вернулся на старое болото. Но во мне я уже был другой человек. Я уже не мог получить то наслаждение, то удовольствие, которое когда-то получал до уверования. Я понял, что самое лучшее это вот это исполнение Духом Святым, самое лучшее это ну, просто быть с Богом. Это самое, это самое классное, что может быть в моей жизни. Вы знаете, когда Бог мне давал откровения, я, я был в грехе. Я приходил с гулянок, я не был пьяный, но был такой момент в жизни, когда я просто лег и отключился. Я лег и отключился, и я был как бы во сне и видел видение. В этом видении я был э со своими друзьями. Это был круг. Круг моих приятелей, с которыми я употреблял наркотики. И я стоял с ними, и я начинал молиться Духом. Я начинал молиться Духом, и получается, когда я молился Духом, то я просто, знаете, поднимался от них, поднимался от них на какую-то высоту. Они были, они были внизу, а я поднялся, мне Дух поднял, я... Я, пе, я начал петь Духом. Я в этот момент проснулся. Я в этот момент проснулся, и Бог дал мне четкое понимание, что ты уже не такой, как они, что я тебя уже отделил, что я дал тебе Духа Святого, ты уже не с ними. Я это четко понимал. Я понимал, что мне нужно оставлять это все, что мне нужно это оставлять. Знаете, дьявол не хотел меня отпустить, как беглого, знаете, раба, он поймал меня снова, и уже двойное, знаете, какое-то было, может быть, влияние его на меня. Двойное было, мне было тяжело. И знаете, такой момент был, что Бог, Он говорил мое сердце. Я, я, я гулял, я потребовал наркотики, но Бог всегда касался моего сердца и как-то звал себе. Но пришел такой момент в жизни, когда я понял, что грех, который я делаю, он настолько отдаляет меня от Бога, я все меньше и меньше стал слышать голос Божий. Я все меньше и меньше стал прислушиваться и думать вообще о Боге. И мне очень стало страшно, что когда-то Бог перестанет ко мне совсем говорить и я останусь без него навсегда. Я был такой момент. И знаете, за очередное преступление меня э, закрыли снова. Меня закрыли снова, я сказал, Боже, ты... вот еще один срок медали. Я не хочу просто, знаете, как-то сидеть его, или чтобы это время ушло. Я сказал, Иисус, я хочу быть с Тобою. Я хочу быть с Тобой. Может быть, эти стены, они не отделят от этого наркотика была очень сильная зависимость. Я попросил Библию. И я уже там, когда поехал уже в очередной раз в тюрьму, этими этапами, я уже говорил, что я верующий. Я верующий, но знаете, самое страшное было то, что я говорил, но ну, Духа Святого, я, я не потерял Духа Святого, но я его настолько угасил, что я его практически не чувствовал. И меня это очень удручало. Мне такая мысль шла, что Бог меня оставил навсегда. Но знаете, Бог он не оставляет. В этом состоянии, в состоянии депрессии, в состоянии скорби, в состоянии оставленности, в состоянии в том, что я своими грехами, знаете, разделил себя от Бога, то, знаете, пришло такое большое уныние. Но милость Божия, она превозносится нас судом. Слава Иисусу! Я вам скажу так, наши грехи, они разделяют нас с Богом. Но когда мы обращаемся к Нему, когда мы поворачиваемся к Богу, Бог от нас, ну, Он, он снова принимает нас. Он снова принимает нас. Он снова